страстно любить и ненавидеть, умеет смеяться и плакать. Сколько бы ты о нем ни рассказывал, всегда найдется нечто, о чем ты и помыслить не мог. Кристофер Паолини. Уже тут все в шляпах ходят, и без шляпы. Слушай, ну вот так вот и происходит. Люди просто разные, в принципе. Привет, друзья! Это Орел и Решка, прости, просто. Это Орел и Решка. И мы прилетели на Virgin Islands, что в переводе Девственные острова. Кстати, есть легенда, что именно Колумб их так назвал. Видимо, вдохновился природой здешних мест. Какая завораживающая легенда. Эти острова называются девственными, потому что они ждут своего единственного, который придет, Николай с золотой картой, и освободит их. Ну да. Я столько раз была замужем, что вот эти вот мужские легенды, я не верю в них вообще. Между прочим, мужчины есть разные, и легенды тоже разные. Ну да. Орел. Решка. Давай. Блин. Алина, а что? Ой. А что, блин? А что ты хотела? Ты тоже, знаешь, без честны со своей стеснений. Вот ты аудиторией. без стеснений забираешь золотую карту, даешь мне $100, вообще не стесняешься, Коль. Такие правила. Алин, честно, если бы я мог бы что-то изменить, я бы ничего не менял. Знаете ли, каждая монетка сейчас на счету. Виргинские острова – золото Карибов. За него боролись индейцы, пираты, испанцы, англичане и датчане. А сегодня эти живописные клочки земли считаются одним из самых популярных курортов Америки. Виргинские острова – это территория Америки. А в Америке, вы знаете, все любят большие тачки с мощным мотором. Поэтому я решил не отставать и взял себе джип Wrangler. Легендарный американский внедорожник. Отец всех джипов. Название компании стало нарицательным. И теперь джипами называют все машины, которые могут справиться с бездорожьем. Но именно джип Wrangler считается самым проходимым среди всех внедорожников. То, что нужно для острова, поросшего джунглями. Так что, за мной к новым приключениям. Ринг. Ой, слушайте, а что это? Походу, это кабриолет. Ничего себе, у меня джип кабриолет. Крыша прячется вручную. О, то есть я сейчас должен ее снять и отнести в багажник. Изначально джип был военным внедорожником, в котором ценились безотказность и неубиваемость. Поэтому в нем до сих пор очень мало электроники, которая в любой момент может подвести. Да, немного напряжно, зато надежно. Короче, этот Wrangler самый популярный на острове автомобиль. Безусловно, он выглядит массивно, красиво и очень эпично. Но когда вот так вот едешь, и солнце тебе просто в лоб стреляет, по-другому я не могу сказать, это солнце невыносимо. Я не хочу сгореть, как Жанна Дарк. Поэтому буду ставить крышу обратно. Кабриолет. Кабриолет свалился на мою голову. Так. Ну вот и первая активность на мой уикенд. Все. Больше это не будет кабриолетом. Это был кабриолетом в последний раз в моей жизни. Дальше это обычный джип. Садись, поехали. Мы в Америке, поэтому деньги менять не нужно. А крупную купюру мне и в транспорте разобьют. Общественный транспорт на Виргинских островах называется $1 bus или же автобус за $1.
Это вот такие цветные маршрутки без окон и дверей. А что, на улице жарко, ставить кондиционер затратно, а так дешево и сердито. Удобно, хорошая вентиляция. Классная идея. С таким видом можно и в автобусе покататься, правда? Это не наши автобусы, где передайте за проезд. Останавливается $1 бас по требованию. Нажимаешь на кнопочку, выходишь и платишь. Ну вот теперь я понимаю. Чувствую себя намного солиднее. Ой-ой-ой-ой-ой. Тихо, тихо, тихо. Ну вот, поиграли немного в богатую жизнь. И снова в реальность. Ой, не улетать, не улетать, не улетать. Виргинские острова — это более 60 островов в Карибском море. Самые большие из них — Сент-Томас, Сент-Джон и Санта-Крус. Свое знакомство мы начали с Сент-Томаса. Именно здесь находится столица островов Шарлотта-Амалия. Город, как и сами острова, живет за счет туристов, которые приезжают сюда на круизных лайнерах. Ну и собственных яхтах. Вау, какая красота. А дороги плохие. А все почему? Потому что Виргинские острова славятся не своими дорогами и транспортными развязками, а пляжами и видами. И даже регулярно входят в топы островов с самыми крутыми видами и пляжами мира. Путешественников как магнитом тянет местная бирюза моря. И изумрудные холмы, обильно поросшие тропической зеленью. Стоит признать, что не во всех городах интересно гулять. Особенно, если ты находишься на острове в Карибском бассейне. Но зачем сюда едут туристы, можно показать одной картинкой. Пляж и море. Ничего лишнего. Такое впечатление, что именно отсюда берут все оттенки голубого, синего для красок. Смотри, и бирюза, и ультрамарин, темно-синий, там темно-зеленый. Чего мы тут сидим? Надо спускаться на пляж. Да, надо на пляж идти. Насладившись первым впечатлением от местных красот, богатые туристы отправляются селиться. Самое популярное жилье на Виргинских островах — это виллы. А вилл, кстати, здесь не так много. То есть они есть, но если сравнивать с другими курортными городами, в которых мы бывали за морской сезон, их как-то не очень много. Ну, во-первых, сюда добраться довольно-таки сложно. Много перелетов, пересадок. Да и жить здесь дорого. Аренда виллы попадает в копеечку. Но когда у тебя золотая карта, какое тебе дело до копеек? Моя вилла называется «Один прекрасный день». Это шестиярусный, роскошный, современный дворец, аренда которого мне обойдется в $6000 в день. Считай, по $1000 за ярус. Слушайте, какая все-таки эта вилла огромная. Я даже не знаю, как вам ее показать. Мне больше уровней, чем в игре Супер Марио. Супер Марио. Супер Марио. Итак, моя супервилла состоит из игровой комнаты с бильярдным столом,
спальни с личной террасой. Гостевой спальни. Спальни с огромной ванной комнатой. Еще одной спальни с ванной комнатой. И как бонус огромной гостиной, которую рассмотрим подробнее. Проведу вам маленькую экскурсию по, собственно, вот этому замечательному тусовочному месту. Этот холл — это место, где собираются все, кто живут на вилле. Ну, когда здесь живет больше, чем один я. Смотрите, это игровая зона. Видите, огромный стол. Это короля Артура. Здесь можно играть в мафию, там, в Элиот, что-нибудь еще. Идем дальше. Идеальное место для мастер-класса. Здесь зрители, а там, собственно, повар вытворяет чудеса. Здесь такой домашний кинотеатр. Видите, здесь VIP-места, там такие, которые обычно никто не покупает, но там все садятся. Вот так вот в кинотеатрах это происходит. Но и это еще не все. Слушайте, ну вид здесь просто идеальный. Море, горы и лес. I was drifting, lost at sea, waiting for someone to come and rescue me. Прямо напротив Колиной виллы находится самый популярный пляж на острове – Маггинс-Бэй. Когда-то здесь было пристанище пиратов. А сейчас тусуются пеликаны и туристы. Вход сюда платный – $5 с человека. Проверим, за что же тут берут деньги. Инфраструктура. Все есть. Шезлонги, зонтики, разные кафешки, бары, дамские и мужские комнаты. С инфраструктурой все оп. Плотность населения. Несмотря на легкую потность и очень сильную жару, люди отдыхают в хорошем настроении и в чудесном расположении духа. Контингент. Активный, спортивный. Ну, пусть не совсем подтянутый, но их тоже можно понять. Национальное блюдо – бургер. Понять – простить. Песок очень мягкий, но не идеальный, потому что портит первое впечатление про воду. Из-за него море кажется очень мутным и грязным, хотя на самом деле лазурь. Да, вот с этого надо было начинать. Вот заходить в воду и рассказывать про пляж, инфраструктуру. Вода просто идеальной температуры. Пойду пройдусь. Оценка 5 с минусом. А сейчас, друзья, перейдем к десерту и рассмотрим ближе мой частный пляж. Частный? Часто сложно разобрать, где пляж частный, а где пляж общественный, потому что нет никаких обозначений, границ. Здесь же границы есть. Посмотрите, вон одна, вон другая. Причем границы природные. Природа еще заложила его частным. Давайте рассмотрим плюсы и минусы этого частного пляжа. Здесь никого нет, территория целиком ваша, поэтому вы можете здесь делать что хотите. Хоть загорать нагишом, хоть танцевать, все что угодно. Минус. Вам не удастся здесь познакомиться с загорелыми красотками. Если, конечно, вы не привезете их сюда заранее сами. Плюс. Здесь есть личная барная стойка с коктейлями. Но минус. Она находится на 2-м этаже, и пока вы подниметесь за своей Маргаритой и спуститесь обратно, вы уже протрезвеете. Плюс. Пляж находится в бухте. А что это значит? Это значит, что волн здесь практически нет, и поэтому купаться можно все свободное время. И в завершении хотелось бы не без гордости заявить, что практически все виллы на Сент-Томасе выходят на каменные обрывы. И вилл с таким вот личным, частным, песчаным пляжем очень мало. Они на вес золота. Поэтому я реально молодец, что такое выбрал, а? Может, риэлтором заделаться? В общем, заслуженная 5.
Вот посмотрите, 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 какие наглые люди, а! Никакого уважения к личному пространству. Ограждено ж показано, вот, частный пляж, вот там ваш общественный. Пожалуйста, лежаки, покупайте себе коктейль, лежите загорайте, это частный. И хитрецы придумали, по воде обходят. Я ежей поставлю подводный, вон там вот разложу вот так вот в ряд. Быстрее, они даже на пляж не выходят. И ничего ж не предъявишь, пляж-то он частный, а море общественное. Вот это вот минус, конечно, частных пляжей, что сколько угодно ты говоришь, он мой частный пляж, но невеждам ты этого не докажешь. Кроме пляжа, на острове Сент-Томас есть еще несколько достопримечательностей. Ух ты! Общественная библиотека «Будка». Класс! Ну, это вообще-то очень умилительно. Можно бесплатно взять книгу. Я тоже хочу одну. Буду английский учить. Начну с Ньютона. Фотозона. Но самая главная достопримечательность – замок Черной Бороды. Остров Сент-Томас 1,5 века принадлежал пиратам. А их главарь, пират по кличке Черная Борода, даже построил здесь свой замок. С него он и вел наблюдение за кораблями в гавани. А когда уходил в море, в замке запирал красавицу-жену. Но попасть в замок не так-то просто. Нужно преодолеть крутую лестницу в 99 ступеней. Что, думаете, что это скучно, неинтересно? Ну, поговаривают, что здесь не 99 ступенек, а меньше. Ха! Я докопаюсь до правды. Так, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 23, 24, 25, 26, 27, 46, 47, 48, 49, 50. Энтузиазм немного угасает. 61, 62, 63, 64, 65, 66, 97, 98, 99. Мне кажется, это уловка была, чтобы люди точно проверяли. А 99 ли это ступенечек, а? В общем, весело. Всем советую. 90 ступенек, 99 к замку. Замок Черной Бороды. Что там может быть? Какие-то карты старые, возможно, сундуки. Уже без сокровищ, но тем не менее старые такие, знаете, которые достали со дна моря. Ну, в смысле? Как закрыто? Как closed? Оказалось, сейчас замок закрыт на реконструкцию. Вообще-то, это надо было писать еще на первой ступеньке, что closed, закрыто. А не когда ты уже поднялся. Все главные развлечения на Виргинских островах находятся в море. Поэтому я арендовал катер и поплыл навстречу приключениям. А приключения я выбрал преинтереснейшие – подводную охоту. Охотничьих собак уже запустили, они поплыли туда. Все, инструктор, я спускаемся вниз. А я тоже отправилась на охоту. На охоту за недорогим традиционным обедом. Привет, как делишки? Отлично все, спасибо. Добро пожаловать в наше кафе. Спасибо. Вот меню, выбирай. Ой, оно такое большое. Может, вы что-то посоветуете? Хочу что-то традиционное, но недорогое. Возьми наш суп-пюре из картофеля, морковки и с моллюском. Пожалуйста, ваш суп. Приятного аппетита. Ну, выглядит он, может быть, не супер аппетитно. Сейчас будем пробовать. Ну, такое, знаете, из разряда полезных супчиков. Вот, по-моему, моллюск. Особо без вкуса, не соленый, никакой. Вкусненько, бюджетненько. Для сравнения, картошка фри примерно стоит $5.
Мне кажется, лучше съесть тарелку супа за $8, чем картошку фри за $5. Во-первых, наешься больше, полезнее. Ну, в конце концов, здесь моллюски, высокая кулинария. Итак, первый закон охоты. Сначала нужно выбрать объект охоты. Так, кто у нас здесь есть? О, вот в песке спрятался электрический скат. Его мясо считается настоящим деликатесом. Но этот товарищ может хорошенько долбануть током. Поэтому плывем дальше. А вот карибская рифовая акула. Стейки из ее мяса, говорят, очень вкусные. Но можно самому стать стейком. И тут вступает в силу второй закон охоты. Объект выбирайте, который вам по зубам. Инструктор посоветовал мне остановить свое внимание на морских раках, которые тоже считаются деликатесом. Карибское море просто кишит всякими лобстерами и лангустами. Разница между этими ребятами в клешнях. У лобстеров они есть, а у лангустов нет. Но поскольку по вкусу они не отличаются, местные не парятся и всех называют лобстерами. Лобстер-лангуст прячется в рифах под камнями. И чтобы его найти, нужно хорошенько попотеть. Но и это еще не все. Для того, чтобы его вытащить, вам понадобится палка с ободком и изрядное упорство. Пять минут ожесточенной схватки, и лобстер-лангуст у вас в сетке. Ну слушайте, посмотрите, какой трофей. Идеально. Тихо! Да снимем потом. Это он так реагирует. Хорошо, сейчас я буду есть этого лобстера с полным осознанием того, что я его заслужил. Ну что, с Сент-Томасом я познакомилась. Пора расширять географию своего отдыха. С такой пачкой денег, как у меня, можно посмотреть все Виргинские острова. Ну, почти. Так что следующая моя остановка – это Уотер-Айленд. Уотер-Айленд часто называют спутником Сент-Томаса. Это маленький живописный островок, который находится буквально через дорогу от основного острова. Каждый день туда курсируют водные маршрутки. Билет стоит всего $10. И это в две стороны. Ой, очень удобно. Дают такую пластиковую карту, на которой написано расписание. То есть ты знаешь, когда можно уехать обратно с 8 утра до 6 вечера. Каких-то 10 минут по морю и привет, Уотер-Айленд. Thank you. Прямо здесь, возле паромчика, когда вы приплывете, сразу есть бесплатный шаттл на пляж, где, собственно, все и происходит веселье. Уотер-Айленд служит своеобразным щитом для Сент-Томаса. Когда здесь бушуют тропические ураганы, то основной удар он принимает на себя. Поэтому здесь нет отелей и других фундаментальных сооружений. Их бы просто сдуло. А туристы приезжают сюда всего на денек,
чтобы хорошенько оттянуться на пляже. Ой, да тут прям дискотека в воде. Тем, кому особенно жарко и не хочется выходить из воды, вот решена проблема. Бар, который находится прямо в море. А вот уже девчонки решили ситуацию с жарой. От мала до велика все расслабляются, отдыхают, выпивают горячительные напитки и остужаются в воде. Очень вредно на солнце, между прочим. Каждый день на Уотер-Айленд устраивают тематические вечеринки. Сегодня я попала на празднование Дня Святого Патрика. Все развлечения здесь бесплатные. А если вы симпатичная девушка, то еще и на шару угостят. It's water? Water. Okay. It's not water. It's water. It's elephant drink. That's water. Okay. Меняю просто мужчинам перчатки. Тут даже не важно, мальчик с девочкой. Тут парни вместе танцуют, девочки, все подряд. И даже псы. На Виргинских островах развлечений немного, но сейчас их станет на одно больше. Угу, увлекательный аттракцион, найди $100 от Орла и Решки, ура, начинаем. Сейчас, припрячем приз, чтобы вы понимали, за что сражаетесь со стихией. Посмотрите, здесь камни, вода, закат. Будете на острове Сент-Томас, что в составе Виргинских, отправляйтесь на улицу Яхт-клуб. Через кусты пробирайтесь к пляжу. Как спуститесь, слева в скалах вас и будет ждать клад от Орла и Решки. Как бабушка учила, прикопать либо привалить камушком. Так, привалить камушком, оп. Смотрите, как литой, мозаика, пазл. Оп. Все, теперь я вниз. Нет, это лодка наша. Блин, стоп. Ай-яй-яй-яй-яй. Это же последняя лодка, надо посмотреть, подожди. Сейчас у меня есть эта карточка. Карточка. Блин, это последняя лодка. Хорошо. У нас несколько вариантов. Вплавь, что не очень по себе вариант. И второй вариант – остаться здесь до утра. И вот в 7, 8, в 9 можно отсюда уехать. Второй, да? Ничего? Будем импровизировать. Вот закат какой, смотри. Привет! В эфире кулинарное вечернее шоу «Спокойной ночи, малышки». И сегодня мы будем готовить лобстера. Почему лобстера буду готовить именно я, а не какой-нибудь шеф-повар за $2 миллиона? Потому что я этого лобстера с вот таких вот камней вытаскивал. Он при мне потерял ус. Итак, чтобы приготовить нашего лобстера-лангуста, первым делом его нужно разделать. Дело в том, что я не знаю, как его разделать.
Ну, у меня просто не было такого опыта. Поэтому сейчас я буду это делать впервые, и, честно говоря, я не совсем понимаю, сейчас как брызнет, наверное, да? Съедобная часть в лобстере-лангусте находится в хвосте. Ну, да, я режу. Что ты улыбаешься? Потом нужно вынуть мясо из панциря. Давайте готовить прямо в панцире. Ну, то есть, потому что где-то я видел видео и фотографии, где прям в панцире это готовилось. Потому что я боюсь, что если я сейчас сниму панцирь, здесь мяса не останется. Я же говорю, я начинающий кулинар. И начал буквально полчаса назад свою карьеру. После отправляем мясо в гриль. Горячо. И ждем 5-10 минут. Конечно же, я нервничаю, потому что это мой первый лангуст. Я переживаю, как он там. Равномерно ли прожарился? Не ушел ли румянец? Но пока нельзя заглядывать. Потому что, ну, когда открываешь крышку, жар уходит. Поэтому какое-то время с этим нужно пожить. Ну ничего, я сильный, я подожду. Как я уже говорила, отелей на Уотер-Айленд нет, поэтому заночую прямо на пляже. О! Вот и кровать в виде шезлонга. О, хотя подожди. Вот. Это намного лучше. Гамак. Оп, о! Класс! В гамаке провести ночь. Романтика! Ну все, Саш, а ты там на шезлонге устраивайся. Возможно, первый лангуст комом. Возможно, но это не так важно, потому что сколько у меня уже всего крутого с ним произошло. И ловля его, это нереально крутое приключение. И то, как я готовил, разделывал. И сейчас поем. Каким бы он ни был. Но вы знаете, в чем изюминка мужской готовки? Это подача блюд. Мы, конечно, мужчины. В этом разбираемся. Ну что же, приступим. Слушайте, ну это очень вкусно. Правда. Слушайте, лангуст получился. Я так переживал, что я его испорчу. На самом деле он получился. Говорят, что мясо лангуста улучшает мозговую активность, а также нормализует сон. Поэтому сейчас я его доем и пойду спать. Вы знаете, какие у меня будут осмысленные сны? Приятных снов. Доброе утро! У-ху!
вейкап такой сейчас произошел. Так, так. Тихо. Сейчас я очень грациозно постараюсь встать. Еще разок. Вот так-то. Пойду осмотрю землю. Класс, да тут вообще никого. Второй день я решил провести на самом дальнем из Виргинских островов – острове Санта-Крус. Попасть туда можно только на гидроплане. Обойдется это вам в $6000 и заберет полчаса времени. Такое ощущение, что вот на каком острове мы взлетели, на тот остров и приземлились. Они здесь все на одно лицо. Но, согласитесь, на одно красивое карибское лицо. Синее море, роскошные горы и зеленые просто листья повсюду. Thank you. А я, дождавшись свою водную маршрутку, отправилась на остров Сент-Джон. Обошлось мне это в $30 и забрало полчаса времени. Третий остров. Сент-Джон. Санта-Крус знаменит тем, что он был первым из Виргинских островов, куда ступила нога Колумба. При этом местные племена приняли его враждебно. И именно здесь произошло первое сражение Нового Света с европейцами. Но я сюда приехал не ради исторических памятников, а ради развлечений. Развлечений здесь немного. Вот 3 основных. Первое – это покататься на лошадях в море. Второе – попробовать местный ром. И третье – самый лучший снорклинг в мире. Ну, так говорят местные. Так как временем, к сожалению, я ограничен, от чего-то нужно отказаться. Вот я думаю, от того, чтобы покататься на лошадях в море или от снорклинга. Боже, как пахнет. А ром здесь можно всегда успеть. Сент-Джон – это остров-заповедник. Самый зеленый из всех виргинских. Здесь запросто можно встретить фламинго, коричневых пеликанов и игуан. Но я приехала сюда ради снорклинга. Говорят, здесь он еще лучше, чем на Санта-Крус. Снорклинг? Так и быть, я оставил оленя. А для себя выбрал развлечение, которое бюджетным туристам не по карману. Купание с лошадьми имеет терапевтическую функцию. Это нормализует кровяное давление, улучшает пищеварение и даже, говорят, избавляет от бессонницы. Да? Повелись? Избавляет от бессонницы. Да какую терапевтическую функцию? Это просто круто. Только представьте, лошади, море. Уху, это же весело, потому что с дельфинами купались, с кем угодно купались, но не с лошадьми. Оп. Но если обычно купание с лошадьми представляет из себя неспешную прогулку по мелководью вдоль берега, Я уже чувствую, что засыпаю. то на Санта-Крус купание с лошадьми — это действительно купание с лошадьми. Реально на коне в воду вошел. Смотрите, она заходит в воду. О боже! Да! Она плывет! Я не думал, что такое возможно. Оказалось, что лошади как собаки. Способны плыть, если им это для чего-то нужно или просто нравятся водные процедуры. Еще с давних времен по всему миру люди использовали лошадей для транспортировки себя или какого-то груза через озера, реки и водопады. Море, конечно, такой транспорт не переплывет. Но 10-минутную вечернюю прогулку по шею в воде проведет с удовольствием. Но это какие-то очень смешанные и необычные
впечатление, что, с одной стороны, я на коне, но при этом я в море, и я не на морском коньке. Мелко. Я даже не думал, что это будет настолько увлекательно и захватывающе. Обалдеть. А пока там Коля мучает лошадку, я уже вовсю снорклю. I'm a stranger in a strange land. Cast out, abandoned, Снорклить на острове Сент-Джон – это нечто. see me Вода прозрачная, как родниковая, теплая, как летний дождь. the dark matter. В общем, ныряй не хочу. А если отплыть чуть дальше от берега, попадаешь в сказочный мир кораллового рифа. Но будьте осторожны. Кораллы только на вид мягкие. На самом деле они твердые и очень острые, как бритва. Так что легко можно пораниться. Саш, у меня производственная травма. Вот. Рыбки говорили они, будет весело. Виргинские острова – это выжимка всего того, что мы любим в морском отдыхе. Море, горы и лес. Теплое солнце, Солнышко. Мягкий песок чистое море. Что, думаете, что это скучно, неинтересно? и развлечения, которые придутся по душе каждому. Тихо! А, да. С этого и надо было начинать. Пляж-то он частный, а море общественное. Дискотека в воде. Реально на коне в воду вошел. Рыбки говорили они, будет весело. Какая красота. Нет, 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 это лодка наша. Так что, за мной к новым приключениям. У-у. Класс, да тут вообще никого. Коля, привет! Привет, привет! Привет, привет, Алинка. Как у тебя дела? Если честно, такая скука, Коля, такая скука. Вот все хорошо. Нет, море прекрасное, природа шикарная. Но вот я была на 3 островах, и везде одно и то же. В баре пенсионеры, на пляже пенсионеры, на дискотеках пенсионеры. Ну, кругом вот бабушки и дедушки. Слушай, я, между прочим, здесь оторвался по полной. Кстати, я лобстера сам выловил этими руками и этими же руками приготовил. Представляешь, я его сам приготовил. Добытчик. А ты вообще можешь представить себе, что Алина может быть привлекательнее, чем мужчина на кухне? Ну, разве что мужчина с голым торсом и на коне. Бинго! 100 из 100! Все, есть ни слова больше. ты- Закончи передачу на этой пикантной ноте. Пока, пока, друзья, спокойной ночи. Пусть Что вам такого приснится видел? мужчина с голым торсом на коне. Да, Алина, я тебе покажу. Это что, Сейчас коня был найдем. Ты?